Ну вот, наконец-то эта недолгожданная осень наступила. А я люблю эту пору, пору желтых листьев, пору капель, тихо капающих утром из-за разницы температур, опадания этих листьев и туман. Ой, как я люблю этот туман! Люблю его еще с детства, с мультика «Ежик в тумане». И я уже сама, как этот ежик, иду в тумане. Ну, не сказала бы, что такой сильный туман, но все же, смотрите, конца огорода не видать, ставка не видать. И все такое тихое, тихое и спокойное. Но цветут еще розы. Вот моя чудесная роза. Она стоит очень долго, очень-очень долго. А вот версилия, которую я хотела выбросить, и хорошо, что руки не дошли. Смотрите, как она прекрасна. Она осенью набирает более темный цвет такой. А форма какая у нее вообще бесподобная у версилии. Вот это уже отцветает, видите, немножко такая желтовато. А это прям кремовая, кремово-персиковая. Форма бесподобная. Одинокие бочки с черенками в тумане. И все в тумане. И жильторс еще доцветает. Уже, конечно, не такой роскошный, как летом. Но все же еще его точечки радуют глаз. Все уже отцвело, отцветает. Астры где-то внизу, не буду идти туда уже. А вот аквилегия, видите, выросла. Она летом совершенно была засохла. Ну, некоторые так и засохли, но в основном все выросли. Я начала уже в конце августа ее поливать. И она, смотрите, какая зелененькая-зелененькая. А вот эту буду рассаживать на днях. Днем еще будет довольно тепло, где-то до 18-15, так что можно работать, не покладая рук. Вот вчера выбросила клубнику, привела этот кусочек земли в порядок и буду здесь рассаживать аквилегию. Ой, еще так люблю, когда на деревьях висят капельки. Посмотрите, и капельки чудесные. Вот такие капельки. Это капельки росы, дождя не было. Это такая вот роса. И еще, смотрите, как дрожат паутинки от вчерашнего бабьего лета. Не знаю, видно их вот такие, видите? И на них нанизаны мельчайшие капельки влаги, как бусинки. Такие бусинки. Вон вчера допилила уже яблоню. Весной, если получится, буду перепрививать. Это летний сорт, она мне не нужна. Так хорошо дышать в тумане. Воздух прямо сам просится в легкие. Такая осенняя музыка. Едут трактора, поют еще петухи. И уже конец. Скоро уже все это покроется белым одеялом. И будем отдыхать. И только смотреть видео, вспоминать, вспоминать и готовиться к новым работам. И тебе привет, петушок.